Своє професійне свято відзначили працівники органів місцевого самоврядування. Урачистості відбулись у великій залі засідань ізюмської міської ради. Словами вдячності за щоденну і рутинну працю, але таку важливу для громадськості виступив заступник ізюмського міського голови Юрій Червинський. Дорогі колеги, поздравляю вас з Днем місцевого самоуправління. Сьогодні ми відбуваємо цей праздник роботів органів місцевого самоуправління бюджетних організацій, Депутатов городского совета, тех, кто непосредственно решает вопросы местного, местного значения, занимаясь ежедневной, зачастую рутиной, но очень важной для всех работой. На благо изучан. На вас, работников местного самоуправления, возложена огромная ответственность за социальное и экономическое развитие города, благополучие жителей. Спасибо вам, дорогие за решение вопросов, обеспечение качества жизни граждан, за организацию работы жилищно-коммунального хозяйства, благоустройства города, развитие социальной инфраструктуры. Желаю вам неисчерпаемой энергии, терпения особенно, взаимопонимания, успехов в нашем нелегком деле, здоровья вам и вашим близким. Спасибо. За активну громадську позицію, компетентність, високий професіоналізм, зразкове виконання своїх посадових обов'язків та знагоди професійного свята, кращим працівникам виконавчого комітету та управлінь Ізюмської міської ради були вручені грамоти ізюмського міського голови. Перед присутніми виступили почесний громадянин міста Ізюм, голова Ізюмської міської ради 76 по 87 роки Микола Іванович Григоренко та почесний громадянин міста Ізюм Володимир Олександрович Слабун. присутствует старшее поколение, знаем и прошли ту систему советскую систему. Может быть, у кого-то есть наследие по той системе, но мы живем в другом мире и нужно всю свою жизнь свою работу строить таким образом, прежде всего, чтобы каждому жителю города жилось легче. И я думаю, что здесь каждый, который присутствует, он вносит достойную лепту к тому, чтобы каждый изюмчанин жил в благополучном городе. И мы должны гордиться тем, что мы приходим в квартиру, в дом, есть тепло, есть свет, есть вода, все необходимое для жизни. Поэтому Разрешите мне от имени старшего поколения, от имени ветеранского движения тепло и сердечно поздравить вас с этим великим праздником. Проблемы вы каждый знаете на своем рабочем месте и решаться будут не сегодня и завтра, а решаться в рабочей обстановке. Поэтому успехов вам! Спасибо вам за вашу работу! Я хочу, чтобы каждый на этой земле, когда живет, поставил себе память. Я вспоминаю, поменяете, не все так легко в жизни нашей. Я всегда говорю спасибо Весенку, я приеду по пожарной службе Николаю Марковичу, который под его эгидой построена такая прекрасная база. Спасибо, понимаете, городу, который построил. І школи, і численні служання. Просимо за Харченку, который построїв, а й бываю в районах в районах області, де прокуратура тоже від тиса таких. Присіба Слободу, що построїв такої здання, записанці. І завдають, от служба требує, щоб очисне були, як будь-яке для мене. Я благодарю которые вы терпели моє виступлення. Я по душі поздравляю всіх з праздником. Прикрасили <правді> свята чудовими виступами учні та викладачі дитячої музичної школи, а також солісти народного аматорського вокального колективу «М-Стиль». Еще снег E isso